Пока что опасных сигналов из соседних с Абхазией регионов нет. Однако в результате проводимого мониторинга на территории Российской Федерации были выявлены 2 случая заболевания новой коронавирусной инфекцией среди прибывших граждан КНР. И хотя 12 февраля заболевших выписали с выздоровлением, в России принимаются серьезные карантинные меры. Что касается Грузии, то здесь также усиливают меры предосторожности в связи с распространением коронавируса. Вслед за приостановлением авиасообщения с Китаем Грузия отменила и прямые рейсы с Ираном, так как число инфицированных в этой стране достигло более 140 человек, а количество жертв китайского вируса возросло до 19. По словам главного санитарного врача республики Людмилы Скорик, Минздрав Абхазии осуществляет мониторинг за эпидемиологической обстановкой в республике. Приняты дополнительные меры по усилению санитарно-карантинного контроля на пункте пропуска через государственную границу по реке Ингур. Российская Федерация принимает масштабные меры, точно так же мониторит ситуацию ежедневно по онлайн, скажем так, технологиям. Приняты все меры по недопущению завоза карантинной инфекции на территорию Российской Федерации. Те больные, которые были выявлены, 2 случая, это было Забайкалье и Тюменская область, они пролечены, выписаны. Больше случаев заболевания на территории Российской Федерации пока что не зарегистрировано. Проскочила информация, что вроде бы как коронавирус зарегистрирован в Грузии, но эта ситуация совершенно не подтвердилась. Грузия объявила защиту своих границ по коронавирусной инфекции из-за того, что ситуация в Иране осложнена. Как и другие респираторные вирусы, коронавирус распространяется воздушно-капельным путем. Кроме того, им можно заразиться, коснувшись зараженной поверхности, например, дверной ручки. Люди заражаются, когда они касаются загрязненными руками слизистых оболочек рта, носа или глаз. Самое важное, что можно сделать, чтобы защитить себя, это поддерживать чистоту рук и поверхностей. Избегать большого количества людей, скопления большого количества людей. Часто мыть руки с мылом. Если нет возможности помыть руки, то обработать какими-нибудь антисептическими средствами. Часто проветривать помещения, где находятся люди, и делать влажную уборку. То есть вот такие методы профилактики, они достаточно доступны всем. Людмила Скорик также сообщила, что вскоре от российских коллег в Абхазию поступят тест-системы в количестве 500 единиц для диагностики коронавируса. Они разработаны при Государственном научном центре вирусологии и биотехнологии «Вектор» в Новосибирске. Кроме того, Роспотребнадзором были выделены референс-центры. Роспотребнадзором, когда только возникла вот такая ситуация в мире по этому заболеванию, были выделены референс-центры, которые мониторят в нашем регионе заболевания. Референс-центром нашим, который уже связался с нами и готов оказать нам любую помощь и поддержку, является Ставропольский противочумный институт. Там лаборатория высокого уровня. И, естественно, до этого момента, до передачи вот нам тест-систем, все анализы, которые, если бы у нас возникла такая ситуация ЧС, мы бы могли отобрать и передать им для исследования. На прошедшем 25 февраля совещании по вопросу предупреждения распространения коронавируса на территории Абхазии исполняющий обязанности президента Абхазии премьер-министр Валерий Бганба сказал о необходимости продления мер по ограничению въезда на территорию республики иностранных граждан, за исключением граждан Российской Федерации. Ограничение въезда по предварительным данным будет действовать до 7 апреля. Есть распоряжение, да, не пропускать такие. Сейчас мы будем думать, Минздрав, СЭС, Министерство иностранных дел, какие страны мы еще ограничим. Наверняка Иран надо ограничивать, наверняка, я не знаю, давайте подумаем Армению, которая с ним граничит. Надо, наверное, думать о том, как ограничить выезд наших людей. Специалисты настоятельно рекомендуют без особой необходимости воздержаться от поездок в страны, где высок показатель инфицированных коронавирусом людей. Для нашей республики единичный случай заражения коронавирусом может оказаться фатальным. Просто хотела еще раз обратиться к нашему населению, воздержаться от туристических, от гостевых поездок во все страны, которые неблагополучны по данному заболеванию. Не стоит привозить эту инфекцию к нам на территорию
и чтобы это заболевание передавалось нашим окружающим близким. Вы поймите, что, может быть, ваш организм настроен на эту инфекцию как-то благополучным образом, но вы будете являться источником перемещения, то есть завоза этой инфекции на нашу территорию. Распространение эпидемии нового коронавируса COVID-19 началось в конце декабря 2019 года в Китае. За пару месяцев случаи заражения были зафиксированы в более чем 30 странах мира. Наала Кови, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.